Вот уже второе воскресенье нашего Рождественского поста. Адвен. Время, которое нам дал Господь. Время, чтобы мы могли подготовиться. Но это время нам дано не только чтобы подготовиться к рождественским праздникам. Да, мы готовимся, э, стараемся, чтобы это все было прекрасно приготовлено, какие-то на Рождество мы готовим. Перед Рождеством на Вигилию готовим какую-то еду. Стараемся всем разослать какие-то приглашения. Даже оплатки посылаются через почту. Стараемся быть готовыми к этому празднику. Но... Как я уже говорил раньше, что мы готовимся не только к этому празднику Рождества, ибо Адвент это не только приготовление к Рождеству, к первому пришествию, но и приготовление ко второму пришествию Иисуса Христа. И этот Адвент не длится только этих четыре недели, он длится всю нашу жизнь. Иисус Христос сегодня обращается к нам, Через также пророка Исаия, я посылаю моего ангела перед лицом Твоим, который приготовит путь Твой пред тобой. Говорит это Он о себе и о Иоанне Крестителе. Но, также говорится здесь по нашим заданиям, так как написано, что Нужно, чтобы каждая ямка была засыпана, каждый корбик был выровнен, чтобы была дорога гладкая, ровная. Чтобы приготовить путь, чтобы впустить Иисуса в свое сердце. Совсем недавно, помним, эта трасса от Никола... э, до Николаева, Какая была эта трасса дорога? Ужасно. Ужасно. Было очень много ям. И как долго можно было заехать до Николая? Нужно целый день было ехать. Какая ужасная дорога. Была. Но потом радость. Начали ремонтировать дорогу, сделали, приготовили. И теперь можно до Николаева заехать за час. За час. Быстро. Видим, какая разница, когда есть дорога, которая, можно сказать, что это не дорога, и когда есть прямая, гладкая дорога. Мы хотим, чтобы Иисус пришел к нам, или не хотим. Когда мы хотим, желаем, чтобы Иисус пришел к нам, как можно быстрее, то мы делаем дорогу прямой. То есть мы готовим для Него дорогу к нам. А как можно приготовить эту дорогу к нам? Например, есть, можно сравнить это приготовление к встрече с Иисусом Христом такое. Самое ближайшее для нас понятие – это когда мы, если помним, когда мы готовились к своему первому причастию, к своей первой истории. Это было ответственное приготовление когда мы должны были подготовиться к покаянию, чтобы действительно знать, какие есть грехи, чтобы именно осознать до конца каждый грех, чтобы открыть себя, открыться, обратиться метаноя вывернуться на изнанку Господом. Показать ему каждый закоулок своей души. Можно сказать, показать ему каждую ямку, каждый горбик. Может быть, мы не в состоянии сами засыпать эту ямку и выровнять этот горбик. Горбик гордости и яму какого-то греха еще. Мы это предоставляем самому Богу. Он тоже может, он тоже сам в силах засыпать каждую нашу ямку и выровнять каждый наш горб. Мы должны отдаться в руки Божьи и предоставить ему эту возможность. Дать ему эту возможность. И позже, когда уже мы готовы, приступаем к истории подготавливаемся через э, испытание совести. Каждый из них где-то Через покаяние, через осознание своих грехов, через то, что мы не желаем больше возвращаться к этим грехам. Решение больше не грешить. Обещание больше не грешить. Впускаем Иисуса Христа в свое сердце. После исповеди Дух Святой заходит в наше сердце во время исповеди, во время покаяния. И потом приступаем к святому причастию. Принимаем Иисуса Христа как своего Господа и Спасителя. Приглашаем Его в свой дом, в свое сердце, в свой дом. Другой может быть какой-то прообраз тоже, когда вот скоро будет так, так называемая коляда, душпастерские посещение, когда священник посещает прихожан. Тоже как-то готовятся люди, прихожане к приходу священника, делают уборку, но уборку не воскресенье. Да? Делают какие-то приготовления, хотят угостить своего варта, да, своего священника. Это действительно что? Когда приходит священник, приходит именно священник, то есть приходит Иисус Христос. И здесь не только о священнике говорится, тут вообще обо всех гостях всегда, как говорится поговорка, гость в дом, Бог в дом. И приготовляемся к пришествию Иисуса Христа. Не только к тому пришествию, которое будет когда-то, когда мы не знаем, но и это пришествие, когда гость приходит в дом, значит Бог приходит в дом, в гостеприимство христианское качество. Но есть в разных народах, в разных религиях. Это всем понятно. Когда гость приходит, то мы его принимаем. Так как принял Авраам когда-то при святую Троицу Бога в виде трех ангелов. При, при, принял гостя. Даже было такая такой э, такой обычай, что древний обычай, что даже если какой-то беглый раб, как написано, окажется э, твоим гостем, то ты должен будешь его выкупить, да, даровать ему свободу, потому что это твой гость. Вот закон гостеприимства какой был тогда в пустыне, тогда, в, может быть, и сейчас это продолжается среди них. Можно давать разные сравнения этому пришествию, как Иисус Христос нам дает примеры в Библии, примеры из разных притч о своем пришествии, как мы должны его ждать, как мы должны его встречать. Например, еще притча о Десяти девах, помню, да, когда готовились к... Пришествие жениха, тоже прообраз Иисуса Христа. Когда эти барышни уснули, одни приготовили, а другие не приготовились. У одних, у тех, которые приготовились в лампадах, было масло и было запасное, чтобы долить потом. А у тех, которые не приготовились... Было масло, оно только закончилось, а запасного не было. И суть была в том, что когда придет жених, нужно было впустить, войти вместе с ним с зажженной лампой. С зажженной лампой даров Духа Святого. И это тоже прообраз Второго пришествия Иисуса Христа. Проброс того, что мы должны быть всегда готовы, не не не, готов, не ждать, что будем готовы тогда, когда начнем приготавливаться тогда, когда наступит это пришествие. Даже в школе или в институте или где когда, когда мы начинаем готовиться к экзаменам. Кто-то говорит, последний день или последнюю ночь. И что потом получается? Голова болит, не хватает времени, не выспавшиеся, нервные. Еще может кто-то в больнице. Такой. А нормально это тот человек, который учится весь год. Да, то есть должен быть готов всегда. Также это есть с пришествием Иисуса Христа. Хорошо, если у кого-то хорошая память, и он всегда готов. Ну, повезло, это, это еще не то. У Бога нет такого, что повезло или не повезло. Хотя это зависит от его милосердия. Но. Да. Когда человек учится, ученик учится весь круглый год, и он постоянно готов, готовится. И мы также готовимся к этому экзамену, который наступит когда-то для нас. Мы не знаем, когда это. Вот, вот это слово ⁇ Когда-то ⁇ это слово все разбивает. Потому что слово ⁇ Когда-то ⁇ это значит что? Вот уже 2000 лет. Прошло с того момента, когда Иисус сказал, что Он придет судить живых имен. И мы ждем, ждем, и когда же это наступит? Но сегодня читаем у апостола Петра, что у Господа один день, как тысяча лет. А тысяча лет как один день, и это он говорил уже тогда, тоже две тысячи лет назад примерно. Не медлит Господь, то есть он не опаздывает с, обещ... с исполнением своего обещания, не как некоторые думают, что он опаздывает, что он медлит. Но он долготерпит нас. То есть он, что хочет? Он желает, чтобы никто не погиб, но чтобы все пришли к покаянию. Он ждет. Но некоторые думают, что это будет не тогда, когда я живу, что я еще успею. Кто-то говорит, а, я покаюсь перед самой смертью, кто-то думает, что еще есть время. Как я в одном журнале христианском видел такие рисунки, карикатуры смешные, где нарисован, значит, маленький ребенок в люльке с соской в руках. И мама его в коляске ведет, и она говорит, а ему еще зарано, по-украински, -по а по-польски, за, вот это за, приставка за. Зарано, то есть ему еще рано, он еще маленький, зачем его в Покрестили и Покрестились, потом показывает. Уже такой парнишка, вместо пустышки уже сигарета в руках. Влюбленный. И там есть за, закоханный, да? То есть, да. влюбленный. То есть ему опять-таки некогда прийти в церковь. Некогда прийти и покаяться, обратиться. Ему некогда, закоханный. Или обозанривенный мечтает, Вот эта приставка «за». Потом видим другой рисунок. На работе. Работает у него много детей. Или немного. Он занятый. Запрацеванный. Заработанный. Да? Занятый. Некогда ему не прийти. У него бизнес большой. Некогда ему не прийти в церковь. И потом старенький дедушка с палочкой написано в из и за старый, что уже тяжело уже идти в костел, церковь да. да, те, которые ходили за молоду, то священник потом приезжает к таким, и каждый месяц, каждый первую пятницу месяца посещает такого, исповедует такое, причащает его. Но когда человек не ходил, не общался, его священник не знает, только вот он к нему не придет, потому что не знает. То есть за старый. А потом в конце нарисованный такой похороны, труна, кладбище, гроб и написано за пизно. То есть уже поздно. Вот и все а потом такого человека привозят говорят священнику отпойте пожалуйста помолитесь похороны Ну, священник говорит тогда если этот человек если этому человеку при жизни не нужен был Бог то зачем он нужен Богу после смерти потому что написано если кто отречется от меня, то и я, и ангелы мои отрекутся от него. И это страшное слово для такого человека. Но опять-таки мы имеем надежду на вот это повезет, да, как вы сказали на экзаменах, повезет, что Божье милосердие все-таки никогда не нужно отказывать в молитве за каждого человека. Можно молиться, нужно молиться. Но лучше молиться при жизни за такого человека, которого мы знаем, что он за маленький, он за клопотанный, он за коханный, он за, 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 за занятый за клопоты, работаем, бизнес, некогда. В воскресенье его нет, даже дома его нет, даже с детьми его нет. И базар и так далее. И Иисус Христос хочет, чтобы мы были там Ее, в Царстве Небесном. Вот эти все притчи о конце света, они так и называются притчи о Царстве Небесном. И Он хочет нам такую приятную неожиданность сделать, такой сюрприз. Но может получиться так, что этот сюрприз будет неприятным. Что этот сюрприз может быть очень неприятным как я читал, может быть, вы тоже читали эту книгу, э, «Пораженная молнией», ну, как она переводится на русском у женщине стоматологи, которая шла по дороге вместе со своим ее и ударила молния, она очутилась, потом получилось так, что она очутилась в чистилище. И у нее этот был диалог с Иисусом Христом. Она кричала, как это так, почему я здесь? Мне не место здесь, ведь я верующая, я католичка, я ведь много помогала людям, я даже за бесплатно лечила зубы бедным людям. Вы все правильно. Но Иисус ей задал один самый легкий вопрос для всех христиан какие есть заповеди. Она не знала, не помнила. Не знает, кто не знает Святое Писание, тот не знает Бога. Не знает своего Бога. Она, слава Богу, скажем так, повезло, да? Вспомнила то, что ей мама когда-то говорила о двух заповедях любви. Возведи Господа Бога от всем сердцем, а от своего, как самого себя. И Иисус сказал, да, молодец, ну, ну что, как обходился с ней, как с маленьким ребенком, который, ну ничего не знает, но слава Богу, она поняла сердцем. И он дал ей жизнь она вернулась к жизни, чтобы исправить, чтобы исправить свою жизнь, чтобы покаяться и потом и говорить об этом всем другим людям. Она исцелилась. То, что у нее были ноги как обгоренные головешки, они стали нормальными. Все. То, что у нее все-все сгорело там, все, все где-то родное сгорело и так далее. А Бог сделал такое чудо, что она после этого еще смогла родить дочку и ее выкормить своим молоком. Это чудо, но это чудо есть для нас знаком того, что мы должны быть всегда готовы. Потому что для нас конец света может вот прийти с ударом такой молнии. Для нас синий это может прийти с моментом какой-то аварии. Не знаю что. Землетрясение, молния, все что угодно. Кто-то споткнулся, просто ударился по угол ступеньки и, и уже умер. Никто не знает из нас, когда умер, когда для него настанет этот конец. Поэтому мы должны быть всегда готовы. Чтобы для нас этот сюрприз от Бога был только приятным, а не сюрприз, который нас ставит в безвыходное положение в тупик, чтобы это не был сюрпризом тупиком. Господь хочет, чтобы этот сюрприз для нас был приятным. Поэтому дарует нам свои таинства, свое покаяние, свою церковь, свой, своих проповедников и нас них. И посылает, чтобы мы были, как этот Иоанн Христитель, который взывает в пустыню, голос вопиющий в пустыню. Приготовьте путь для Господа. Впустите его в свое сердце. Дайте, чтобы Он мог для вас устроить этот сюрприз, радостный сюрприз, приятную неожиданность, когда Он придет. Когда Он придет. Придет с радостью принесет нам радость. И чтобы мы, как те первые христиане, которые были готовы, взывали, Мараната, приди Господь, да придет Царствие Твое, Прочитаем читаем молитве. Исповедуем нашу веру.